Сегодня мы освобождаем Михалевича, это 93-я бригада и Сурменко, 51-я. Сколько они провели в плену? Более 8 месяцев. Они попали 20, 28 числа, а июля они попали в плен. И вот по сегодняшний день они находятся в плену. Они их перевозили с места Снежное, в город Комсомольское. Вот. Всех их мы готовили на обмен уже несколько раз, но почему-то в последний момент они как-то в список не попадали, хотя были в списках номер один. Потому что это те люди, которые больше всех провели в плену на данный период времени, которых мы знаем, где они находятся. Да? Нормально, все? Да, Тут да. Заберем остальных ваших товарищей. Ну да, мы всего два человека. Надо мы знаем. Да, знаем и мы Все будет добро. Кто дому звонил, тоже? Ну да, добавлю. Очень Нет, большое, большое спасибо. Всем спасибо. группы Патриот и Министерство обороны. То, что мы, они нас смогли за 8 месяцев освободить. Не, то, что Кому-то не удавалось. У уже у нас все нормально, прошел. Ребят, ну так, не хочется напоминать о плохом, но что вам там пришлось пережить? Ну, ну, а я новая рабочка. ну, рабочка в основном. И моральное меня... унижение. Так, так. Сложностей в переговорах как таковых особых не было, но ну, это было, скажем так, это была договоренность. Вот мы договорились, обсудили и они, скажем так, пошли нам на встречу и отдали сегодня два человека.